Хрустящие снаружи, мягкие внутри. Нам понадобится крабовое мясо, икра мойвы, творожный сыр. Заранее отварила рис. Заправляем теплый рис подогретым в микроволновке рисовым уксусом с сахаром. Перемешиваем и добавляем крабовым палочкам. Нарезаем пару листиков нори и добавляем натертый твердый сыр. Все перемешиваем и катаем в шарики. Обмакиваем их в яичной смеси и в сухариках панко. Буду готовить их в аэрогриле 200 градусов 8-9 минут. Можно также приготовить в духовке. Поливаем соусом унаги, посыпаем кунжутом, луком зеленым. Все готово. Подписывайся, мне уютно и вкусно.